Потише, тормози. Ёб твою мать, сука, пидорас, блядь! Опа! Что произошло-то? Oh my god. Весной один раз отдел уже девчонки одной дала. Ну, ладно, что дурак. Ай, блядь, сука. Блять, пидорас.
Твоя мать, блядь. Да ты, блядь. Ебаная тварь, блядь. Не задумывайтесь. В большей мере это относится к социальным категориям. Например, один из заявителей... Объехали. Смотри, там говорит. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Сука, ебаный гандон, блядь! Вот. Это, говорит, тот же самый антивирус. Только, говорит, это антивирус, говорит, блядь, говорит, он вообще там, говорит, пиздец. Есть нахуй. Блядь!